товарищам. Я присоединюсь к вам и тоже покажу несколько раз стихотворение Владимира Владимировича Маяковского. Война объявлена. Вечернюю. Италия, Германия, Австрия. И на площадь мрачно очерченную чернью багровой крови пролилась струя. Морду в кровь разбила кофейня зверьем криком багрима. Отравим кровью игры Рейна, громами ядер на мрамор Рима. С неба изодранного штыков жала слезы звезд просеивались, как мука в сите. И подошвами сжатая жалость визжала. Ах, пустите. Бронзовые генералы на граненом цоколе молили: раскуйте, и мы поедем. Прощающиеся конницы поцелуют цоколи, и пехоте хотелось к убийце, к победе. Громоздящемуся городу уродился во сне грохочущий голос пушечного баса. А с запада падает красный снег сочными клочьями человечьего мяса. Вздувается у площади за ротой рота, у злящейся на лбу вздуваются вены. Постойте, шашки ошел какого-то, вытрем в бульварах вены. Газетчики надрывались: убить вечерний, Италия, Германия, Австрия. А из ночи мрачно очерченная черни багровой крови лилась. Стихотворение, написанное тоже под впечатлением от Первой мировой войны. Мамой убиты немцами вечером. По черным улицам белые матери судорожно простерлись, как по гробу глазит. Вплакались ворущих о побитом неприятеле. Ах, закройте глаза газет. Письмо. Мама, громче. Дым еще. Что вы мямлите, мама, мне? Видите, весь воздух вымощен громыхающим под ядрами камнем. Мама! Сейчас притащили израненный вечер. Припился долго, кургузы, шершавый. И вдруг, надломивши тучные плечи, расплакался бедный на шее Варшавы. Звезды в платочках из синего ситца визжали: убитый, дорогой мой! И глаз на луне страшно косится на мертвый кулак с зажатой обоймой. Сбежались смотреть литовские села, как поцелуем в обрубок вковано, слепя золотые глаза костелов, пальцы улиц ломала ковна. А вечер кричит: без ноги, без руки, неправда, я еще могу выбряться в шпоры в горящей мазурке, выкрутить русый ус. Звонок. Что это вы, мама? Белая, как на гробе глазет. Оставьте, о нем это, об убитом телеграмма. Ах, закройте. Из цикла «Стихи о помещике». Если Гавану окинуть мигом, рай страна, страна что надо. Под пальмой на ножке стоят фламинго, цветет каларио по всей Видада. В Гаване все разграничено четко. У белых доллары, у черных нет. Поэтому еле и стоит со щеткой у Энди Клей and Bob Limited. Много за жизнь повымел Вилли, одних пылинок целый лес. Поэтому волос у Вилли вылез, поэтому живот у Вилли влез. Мал его радости и тусклый спектр. 6 часов поспать на боку, да разве что вор, портовой инспектор, кинет негру цент на бегу. От этой грязи скроешься разве? Разве что встали ходить на голове, и то намели бы больше грязи. Волосьев 1000, а ног 2. Мозгу увили, мало извили. Мало всходов, мало посева. Одно единственное вызубил Вилли. Тверже, чем камень памятника Массео. Белый ест ананас спелый. Черный гнилью моченый, белую работу делает белый, черную работу черный. Мало вопросов Вилли сверлили, но один был закрюкой за крюк. И когда вопрос этот влезал в Вилли, щетка падала из Виллиных рук. И надо же случиться, чтоб так тогда королю сигарному Энри Клей приехал белее, чем облаков стада, величественнейший из сахарных королей. Негр подходит к тушади белой. I beg your pardon, мистер Брэк. Почему и сахар белый должен делать черный негр? Черная сигара не идет в усах вам, она для негра с черными усами. А если вы любите кофе и сахаром, то сахар извольте делать сами. Покой вопрос не проходит даром.
Король из белого становится желтым. Повернулся король сообразно с ударом. Выбросил обе перчатки и ушел. Цвели кругом чудеса ботаники, бананы сплетали сплошной кровь. Вытер негр о белые подштаники, руку с носа утершую кровь. Негр посопел под сбитым носом, щетку поднял, держась за спину. Откуда знать ему, что с таким вопросом надо обращаться в Коминтер, в Москву? Товарищ Шинель, пароходный человек. Я недаром вздрогнул. Не загробный вздох. Порт, горящий, как расплавленное лето, разворачивался и входил товарищ Теодор. Это он. Я узнаю его. В блюдечках, очках спасательных кругов. Здравствуй, Нетта. Как я рад, что ты живой. Дымной жизнью труб, канатов и крепов. Подойди сюда. Тебе не мелко. От подумачей котлами покипел. Помнишь, Нетта, в бытность человеком ты пивал чай со мною в гиппупе. Медлил ты. Сахраковали сони. Глаз косяк печати сургуча. Напролет болтал ромки Якобсони. И смешно потел стихи уча. Засыпал по другу. Урок аж палец свел. Суньтесь, кому охота? Думал ли, что через год всего встречусь я с тобою с пароходом? За кормой лунища. Ну и здорово! Залегла просторы надвое прорвав. Будто навек за собой из битвы коридоровой. Конечно, свет героя, светил и кровав. В коммунизм из книжки верят средние. Мало ли что можно в книжке намолоть. А такое оживит внезапно средний. И покажет коммунизм, если стоит больше. Мы живем зажатой железной клятвой. За нее на крест и пулею чешите. Это чтобы в мире, без России, без Латвии, жить единым человечьим общежитием. В наших жилах кровь, а не водится. Мы идем сквозь револьверный лай, чтобы, умирая, воплотиться в пароходы, строчки и другие долгие дела. Не выжить и жить сквозь годы мчась, но в конце хочу, других желаний нету. Встретить я хочу мой смертный час, так, как встретил смерть товарищ. Спасибо.